Венедиктов, которому нравится слово «пропагандон», да, не понимая, что он является классическим, вот просто идеальным резиново-техническим изделием, натянутым на Вашингтонский обком. Это, кстати, наш старый знакомый по фамилии Соловьев. Да-да, это именно тот Соловьев, который человек слова и никогда не переобувается. В Украине живут братские нам абсолютно по духу, по крови, по общей истории люди, война с которыми является самым страшным преступлением, которое себе может только придумать. Не надо кричать «Севастополь наш», не надо кричать «Крым наш». Этот день мы приближали как могли. Крым и Севастополь снова в составе России. Историческая справедливость восторжествовала.